Пасмурное утро, в руках горячий чай, а в душе тепло и спокойствие. Ребятки, я вам хочу пожелать очень хороший день. Не зависит, пасмурный он или нет, будет он сегодня у вас с молнией или нет. У вас все будет хорошо. Поверьте, главное верить в себя, верить в свой позитив. Дарите улыбки, дарите хорошее настроение, и пусть оно к вам возвращается в 10 крат больше. Я вас всех люблю. Подписываемся, ставим лайк и то же самое пожелаете Элли. Пока, дорогие!